Всем привет из северного степного Крыма. Сегодня уже у нас 28 июня 2020 года. У нас солнечно. Жара адская, ветра практически нет. Такой сквознячок. 37 градусов в тени. Пасека в рабочем состоянии. Пчелка на разнотравье степном. Сейчас пойду вам сниму, на чем работает. В адскую жару в степи в Крыму. Трава горит уже. Все выгорает. Сейчас пойдем снимем. Влагозаряд получили хороший. Пчелки он работает, все вентилирует. Ароматище стоит. Как он пахнет. Этот наш крымский степной мед с разнотравья. А какой аромат стоит, когда его делают пчелы, это просто обалдеть. Я люблю эти ароматы. Вот видите, как я вот дерево посадил второе, поливаю. Вроде бы получилось уже с какой попытки. За сколько лет вроде бы зацепилось дерево. Взял абрикос на этот раз. Пробую абрикос вырастить. Поливаю его регулярно, если дожди не поливают. Вот здесь надо вырастить такое же дерево. Вот здесь тень, там тень, там тень. Надо вот так вот вырастить дерево, чтобы вот такая вот, видите, как красиво было. Вот как тень идет у меня все тут. Вот с этими ульями я могу нормально сейчас работать. С половиной пасеки. А вот с этой половиной пасеки вообще просто мозг плавится здесь. Фу, блин, я вот сейчас стою. Меня в голову печет аж. Если в тени 37, то плюс 10 где-то на солнце. То есть, сами понимаете, под 50 градусов на солнце сейчас. Вот это еще не самый пик жары. Это у нас еще такое. Начало только. Вот. Прошли вроде бы циклоны, дождики уже, пока вроде не будет там. Ну, может сейчас нажарит, да, недельку нажарит, может опять сформируется. Они же это... Дождевые циклоны, если не искусственно, там, ни с самолетов, ни это, то они как формируются. И выпаривается огромное количество влаги, оно концентрируется в воздухе. И образуется гроза. Вот. Там получается, это ж, водяные массы эти. Микрокапельки эти собираются вместе в воздухе и потом выливаются на землю. А из-за трения их образуется статическое электричество и молнии. Ну, как-то так, по законам физики, если примерно это все объяснить. Ну, а еще нас это не особо волнует. Факт в том, что наступила реальная жара. На пасеке, как видите, все нормально, в рабочем состоянии, никто тут не висит, пока все нормально, все работают, все хорошо. Вот. Отводочки летают. Маточки пооблетываются. Очень хочется увеличить пасеку. Вот я хочу 15 семей. У меня получается, если здесь вырастет еще одно дерево, вот так вот, то 15 семей будут в тени. И мне будет с ними более-менее комфортно работать. Но не то, что даже комфортно, а я смогу с ними работать. Потому что с этими очень тяжело работать. Пик жары. Сейчас начнется откачка. Я только вечером могу вообще сюда подходить. Потому что невозможно. Я сейчас постоял, я пошел в тенечек. Короче, на солнце долго. Очень тяжело стоять. Когда где-то еще стоишь в степи в открытой, ветерок обдувает, более-менее. Когда стоишь во дворе, то дышать нечем. Вот. Ну, хорошая сетка пчелы идет во все стороны. Я сейчас пойду вам следующее видео коротенько сниму, покажу на разнотравье, что происходит. В общем, есть желание там еще. Вот сейчас у меня получается же 12 так стоит, если это облетаются. Ну, там матка старая. А вот у меня, блин, как бы есть семья опять сейчас, семья номер 6, которая заложила маточники. Непонятно, то ли тихосменные, то ли роевые. Вот появилось у меня такое желание. У меня есть 3 семьи. Семья номер 6, семья номер 4 и вот семья номер 7 с зимовалыми матками. Которые их, в принципе, все равно поменяют. А маточки, это как раз от той линии пчел, которую я хочу потихонечку на всю пасеку перевести. Ну вот. В общем, есть такое желание сделать маленькие отводочки. Такие буквально на пару рамок, чтобы не ослаблять медовики. И сделать с них семейки, поставить. И сделать 15 семей в этом году.
Очень есть такое желание у меня. У меня еще нет палеты. Я сейчас начал готовить. Там палеты, блин, тяжело работать реально. В такой жаре. Ну надо. Вчера поехали на море, проветрились. Попутешествовали по Крыму. А сегодня надо чуть-чуть это... Ну, жара сейчас чуть ближе к вечеру спадет. И начинать... Ну, продолжать, вернее. Я уже начал там палет делать. Ну, такие вот поделать палеты. У меня есть там чуть-чуть такой лес. Чуть-чуть шашелем битый. Из него сделать палеты. Ульи с него не получится, а вот палеты можно сделать. На несколько лет хватит, их послужат. Потом еще поменяем. Ну, вот я делал из таких из не очень досок. Делал палеты. Даже повыше поднять от земли. Чтобы не на земле ульи стояли, меньше сырели. Потому что у меня полгода здесь сухо и жарко, а полгода сыро очень. Зима сырая у нас. Мало снежная и сырая. Собственно, с плюсовыми температурами, но влажность высокая, поэтому. Вот, ну все, ладно. Примерно показал вам, рассказал. Руки чешутся, очень хочется сделать еще. Просто если я даже сейчас сделаю маленькие отводочки такие, они потихоньку до зимы вырастут. Даже если они там будут кулак пчелы, они перезимуют. У меня перезимовывают кулак пчелы без проблем. А на следующий год они вырастут уже медовики. Вот как у меня повырастали. Вот это вообще меньше кулака было пчелы. Я чуть подсилил, вот он, пожалуйста, уже медовик стоит. В ройку зашла, уже пришлось сделать противороевый прием. Ну, как-то так. Ну, у меня, получается, все пчелы, маток зимовал, их по тихой смене меняют. То есть все равно этих маток их поменяют. Они неплохие маточки, их жалко как бы. Ну и вот я думаю себе так, не знаю. В общем, есть у меня и днище. Как раз для них хватает, и подкрышники есть для них. Только крыши надо будет изготовить еще вот. Сейчас 5 крыш, короче, надо будет изготовить. Ну, крыши это такое, вот я пока без крыш поставил подкрышники так. Подушки им там не так долго сделать, утеплители вырезать. Ну, посмотрим. Сейчас посмотрим, пока еще пчелы там подливаются, подпечатают. Ну, дождь. Ага, я не буду тебя снимать, ты в одних трулях. Жара, дождь гуляет в трулях. То YouTube меня забанит, видео. Ладно, все. Короче, все в работе, все четко, жара. Не жара, все нормально. В общем, главное, чтобы пчел перевести из стадии роста не в стадию ройки. Ну, некоторые, конечно, заходят в ройку. Выводим их из роевого и перевести их в стадию накопления кормов. Вот пойдет стадия, пошла накопление кормов, и все, вся пасека в работе. Вся шуршит. И вовремя магазинчики подкидывать будем, и все будет хорошо. Всем пока.